Всем привет, друзья! Сегодня у меня в гостях мама, редко она захаживает, а сегодня навестила меня, и я не упускаю такой момент, тем более в преддверии такого дня, сегодня уже видео это выйдет 9 мая, и в преддверии этого дня я у мамы решил поспрашивать. Мама, она 36-го года рождения, и когда сама война началась, она еще была совсем маленькой, даже 5 лет не было. 4 года, а день рождения в октябре, получается. И она, наверное, это день начала войны-то и не помнит, можно сказать. А окончание войны, я об этом, день окончания войны, она уже такая должна помнить. И я хочу немножко расспрашивать. Помнишь ли, мама, этот день как был, что ты в этот день делала, что твоя бабушка там, которая воспитывала, делала. Немножко расскажи об этом мне, сам день как. Помнишь, наверное, тоже, как день сам был. Христос воскресе! Сначала поздравляю с Пасхой, дорогие мои. Пасха великая, нам сия. Пасха красная, Пасха новая. Пасха, избавляющая нас от скорби, избавила нас от страшной войны. И поздравляю с Днем Победы. Этот день, 9 мая 45-го года, я очень ясно и чисто помню. Немножко позавтракал, можно сказать, скудно позавтракал. Взяла в руку портфель. Вместо портфеля у меня был деревянный, маленький, зеленый чемоданчик. Откуда она взяла, бабушка мне этого, наверное, вместо портфеля. И пошла по центральной улице села Маджи. Мое село называется Маджа. В школу. Не доходя до школы, увидела около сельского совета, здание сельского совета находилось рядышком со школой, очень много народу собралось, что-то там бегают, кричат, и там ребятишки, школьники кричат. И вдруг навстречу мне 2 школьника, 2 мальчика, высоко подняв руки, громко кричат: «Ура! Ура!» Навстречу мне идут. «Война закончилась! Мы победили! Ура! Тася, сегодня в школе не учат, иди обратно домой». Я повернулась обратно, побежала, зашла, положила маленький свой портфель, чемоданчик. И бабушка очень громко тоже сказала, что закончилась война. Бабушка встала перед иконами, начала молиться, а я опять туда, где люди. Там собралось уже много людей. И там была устроена трибуна деревянная. Сцена такая, да? Да, сцена, трибуна, высокая деревянная трибуна около сельского совета. И там совершались митинги во время праздников 1 и 2 мая, на 7 и 8 ноября, день Великой Октябрьской революции, день Красной армии. Там выступали с трибуны руководители, председатели колхозов. Руководителями были все уже старенькие или которые с войны возвратились и уже не могли воевать, инвалиды. Председателем сельсовета был маленького роста старый человек Андрей Арсентьевич Елфимов. Очень помню его, похож на Ленина. До сих пор помнишь, да. Маленькая же еще была, и до сих пор помнишь? Очень помню его, потому что он был недалеко, у него дом был от нашего дома. Рыженький, похож на Ленина.
И вот все ждали, ждут. Ну, поднялся председатель совета на трибуну и начал поздравлять. Громким, ясным, четким голосом всех поздравлял. И государство, и власти, и армию, тогда называлась Красная Армия, и всех односельчан, которые тоже помогали победить врага, потому что много работали без отдыха, много давали хлеба, молока, мяса. Он призывал всех дальше, еще больше работать, еще больше трудиться, чтобы восстановлять это разрухое хозяйство. После этого выступили другие, но это я не помню, только его помню, Андрея Арсеньевича. Вот. После этого начался праздник. Там большинство было женщин, молодых девушек, ну и мы, школьники там. Все кричали, рукоплескали. Но пели песни или не пели? Пели песни. Одна женщина играла на гармошке. Весь день и до поздней ночи пели. И целовались, и обнимались, и плакали от радости. Не могу вспомнить, не могу не вспомнить фразы одной песни «Огонек». Извините меня, но я хочу это немножко спеть. Это очень хорошо. Если... На позицию девушка провожала бойца. Темной ночью простились на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. И пока за туманами видеть мог паренек, на окошке на девичьем все горел огонек. Парня встретила дружная фронтовая семья. Всюду были товарищи, всюду были друзья, и врага ненавистного крепко бьет паренек за любимую девушку, за родной огонек. И врага ненавистного крепко бьет паренек за любимую девушку, за родной огонек. Вот Молодец. эта песню я запомнила. Ну, там еще были. Потом из районного центра приезжали артисты самодеятельные, и эту песню тоже пели. Но все, война кончилась, победа пришла. Но слезы, горе остались. В моем классе, у большинства моих товарищей, одноклассников уже погибли в тому времени отцы. Похоронки идут то в один дом, то в другой, то в третий. Большинство мужчин погибло. Мой дедушка, у мамы отец, который был священником в нашем селе, каменная была церковь была, он там служил священником. Его тоже позвали на войну. И он от ран умер в военном госпитале. После ранения, да? Умер. После ранения, да, он умер в госпитале. Умерли мой дядя Василий Коюшев, дедушка тоже Василий Коюшев, дядя Андрей Елфимов. Они погибли или... Погибли они все, да? Да, они все погибли на фронте. Дядя Петр Чомов. И этот праздник мой дядя Филипп, у отца брат, лежал тоже в военном госпитале. Он был живой, мы знали его,
что он живой. Он на фронте был кавалеристом. Он прислал нам фотокарточку красивый, такой красивый молодой на лошади. И вот во время боя пуля попала в лошадь. Лошадь упала, а мой дядя попал под лошадь, но он сам не попал, а ноги попали. И он там лежал долго времени, он уже не думал, что будет живой. Но все-таки после некоторого времени его нашли, спасли его. В военном госпитале сделали 2 операции, но все равно на ногах он не мог самостоятельно ходить. Правда, после 9 мая он приехал домой, ну, на костылях, и всю свою жизнь, до самой смерти, ходил на костылях. Вот что было после войны. Хотел вот вернуться вот в этот день, День Победы, что-нибудь там бабушка особенного приготовила или нет? Или не было тогда? Ничего не было, скудно было. Ну, еды не было. Еды почти не было. Что на завтрак мне бабушка приготовила тогда в этот день? 2 печеные картошки. На блюдце немножко налила растительного масла. И вот я по кому-то мы называем печенье, печеный картофель. И вот немножко маслицем мазала хлебушка и эту картофелину, и вот так завтракала. Но праздничного у нас ничего не было тогда. Вот, да, тогда какая там, я думал, что-то может особенное там, ну вот хлеб с маслицем это уже особенное тогда, в это время, конечно. Да. Вот, еще немножко хочу спросить про отца, то есть это уже мой дедушка получается. Да. Да, вот я знаю, что он как-то вот резко выразился насчет коммунистического там строя, и вот он попал под репрессию, и вот немножко вот расскажи. Сначала расскажу, как я оказалась сиротой и как я попала воспитывать бабушке. Моя мама, звали ее Фелицатой, была бригадиром-агрономом в колхозе, она работала. При родах она умерла. Она училась в Ульяновском сельскохозяйственном техникуме на курсах бригадира-агронома. Во время родов она умерла. Остался маленький новорожденный малыш. Анатолием его звали мой брат. Вот. И отец в то время тоже был под следствием. А дело было в том, что недалеко, ну, почти уже далеко, в лесном поселке открыли участок, лесопункт. И туда привезли репрессированных людей. Там и поляки, и эстонцы, и латыши, и литовцы, и всякие разные люди разных национальностей. А отец мой был там начальником. Там были бараки темные, это по рассказам, я говорю, по рассказам бабушки, по рассказам отца. И там жили эти рабочие, но большинство из них не могли работать, не могли выйти, чтобы план выполнить лесозаготовки. Вот. Одни пилили лес, другие раскражевывали на бревна. Вот приехала комиссия с районного центра Корткерос. Давай собрание. Почему, Потапов, не выполняешь план лесозаготовки? Отец мой говорит, давайте пойдемте, посмотрим, как живут люди в бараках. Они вышли, на нарах лежали, голодные, больные, вшивые, не могли вставать. И отец мой говорит начальству, ну теперь видите, почему я не могу выполнять план лесозаготовки. Один из них говорит отцу,
Значит, ты, товарищ Потапов, если не выполняешь план, не подчиняешься советской власти. Мой папа был очень эмоциональный тоже, не мог выдержать и послал их нафиг, ваш план и вашу советскую власть. Тогда его сразу на него уголовное дело. Ну да, это строго было в то время. Уголовное дело завели, но правда еще не арестовали. Он еще успел похоронить мою мать. Я вижу, это очень тоже, хотя и была маленькая, но четко помню. В гробу лежит мама. Очень красивая, темноволосая женщина. Я похожа на отца, а мама совершенно не была такой, как я. Около гроба на стуле сидит отец с новорожденным ребенком. А я ничего не чувствую, что мама лежит и лежит. Вот. Он успел похоронить мать, потом его забрали, арестовали. Ну, я так понял, что он вот сердобольно относился к этим Да, очень да. жалел, очень, и за это вот, как сказать, Он очень добрый человек был. поплатился за это. Вот. Еще, ну, у меня там масса вопросов, конечно. Мама устала немножко, отдохнем, и мы продолжим еще. Ну, немножко отдохнули. Мама тоже вот волнуется, нервничает, это все воспоминания нахлынули. И так, вот война закончилась, ну, начались такие как бы мирные, но они очень тяжелые эти годы были. Послевоенная разруха, голодные годы, голодомор. Вот что вы вот в это время кушали? Я знаю, что делали какую-то муку особенную из дерева даже. Не из дерева, а из коры или что ли. И вот расскажи немножко, что вот обычно вы кушали, и хозяйство какое-нибудь было или нет? Ничего не было, бабушка была старая. Держали только 2 курицы, больше ничего не было. Когда была моложе бабушка, она держала и корову, и овец. А сейчас, тогда уже она не держала. Но хлеба, конечно, мало было. Люди ели кору, из коры дерева делали лепешки, из коры пихты. Срезали ленточками, потом сушили, кору выбрасывали. Потом эти сушеные ленточки положили в ступу и деревянной палкой, железным концом там мололи. Тололи. Да, толчили. Да. И там и превратили в муку. Из этой муки, кто на воде, кто у кого есть корова в молоке, лепешки пекли. Но я скажу сейчас, мы не знаем, как это по-русски называется. По-коми он называется кач. Да, кач, по-коми, кач. Кач. Ели вот. Да, из кача вот и делали муку, потом лепешки. А потому что, наверное, настоящей муки не было, да, поэтому, да? Да, конечно, не было. Потом, но моя тетя, крестная, удочерила меня тогда. Она работала тоже в лесном поселке, в Орсе. Орс — это отдел рабочего снабжения. Удочерила меня, и мне дали хлебную карточку. 300 грамм каждый день. И бабушке 250 грамм тоже карточку хлебную. Но бабушка, она сама не кушала, только это из кочевой муки она приготовила, что это кушала. Я ей говорю, ну зачем ты не даешь, ты сама кушай. А она говорит, тебе нужно расти, тебе нужно быть здоровой, чтобы у тебя мозг работал, чтобы ты была умной. Вот я мало ела этот хлеб и лепешки кочевые. А вот картошку растили? Картошку растили, да почему-то, я не знаю почему. Картошки много, большая усадьба была у бабушки. Но почему-то весной
картошки не хватало, я не знаю почему. Ну, потому что, наверное, Нет. все же на это чисто вот картошка. Как таковой другой еды-то не было. И вот, наверное, много вот это уходило. Очистки, из очисток, что, ну, вот картофель. И бабушка даже варила из очистков, и из уже тоже рыбы, после что варили рыбу, потому что крестная посылала рыбу, и из костей рыбы, уже вареных, уже съеденных, варила суп. Но мне это не понравилось. Я говорю, давай лучше хлеб кочевый буду кушать, но этот суп не давай, пожалуйста. Вот. И вот что у тебя с этого времени самой вкусной едой осталось в памяти? Вот что-то же запомнилось, наверное, вот, например. Вот у меня вот с детства, но хотя я вообще молодой еще, и какой там война, я не помню, но я с детства помню, как ты мне вот пшенную кашу варила, я очень люблю эту пшенную кашу. А вот у тебя с детства, вот с тех голодных времен, что осталось? Вот, например, утром встала, и бабушка там что-то приготовила, и вот это запомнилось. Нет такого? Нет такого. Вот и поэтому и печеную картошку люблю, потому что кроме ничего не было. Значит, печеная Да, картошка люблю печеную картошку. Да. Ну, а потом ведь там ходили эти налоговики. Да, вот еще хочу вопрос задать насчет этого. Вот жизнь была очень тяжелая, еды не было, а еще и налоги собирали Да. едой. Едой. Вот заходит, я однажды помню один случай. Налоговиком был дядя Назар. Зашел он и говорит: Федора Васильевна, масличка-то у тебя есть? Нет. Бабушка говорит: нету, Назар, я не держу корову. А молока тоже нету, бабушка говорит. А овечьей шерсти, бабушка говорит, тоже не держу. Но тогда, а денег тоже нету. Тогда к следующему приходу, чтобы ты сдала государству маслозавод, там государственный маслозавод был. Что у тебя, что ты добудешь? Бабушка, он ушел. Бабушка продала, было сухое сено у него немножко, продала соседу, а у него соседа была корова, у соседки. Вот, и соседка дала молока. Бабушка быстро сдала в маслозавод, отнесла это молоко. Вот, потом там давали справку, что мы сдали. Потом еще много-много раз. Угу. То есть не волновало, вот, не принимали объяснение, что у тебя нету там, например... Нет, как хочешь. Как хочешь, так и выключивай. К следующему приходу, чтобы ты сдала. Вот такие времена, друзья, были. А колхоз что в это время сажал? Колхоз что? 3 колхоза было в Марже. Это уже после войны тоже, да? И во время войны, и после войны. 3 колхоза. Вот, бабушка работала в колхозе, Выльбой был, это Новый Север. Все там было. И лошади, и коровы, и хлеб выращивали, и все. А еще был колхоз Выносой, там другая бабушка работала, у отца мама. Тоже это богатый колхоз был. Потом большевик. Вот, и все председатели были раненые, которые приехали с фронта калеками. Или же старые. И все это они поднимали заново? И они поднимали все. А бабушка, когда работали на поле или же там на лугу, им варили общим котлом обед. И вот детям, у которых отцы погибли на фронте, давали матерям, чтобы они дали детям гостинцы вечером дома, когда придут после работы.
маленький кусочек мяса и яички иногда. А бабушка говорит, приходя домой, а мне говорит, бригадир сказала, что у твоей дочки не погиб на фронте отец, он тюремщик. И ей не дали ничего. А она бедная, свой паёк не кушала, и каждый день приносила свой паёк из супа, кусок мяса и яички. Вот такая добрая у меня была бабушка Федора Васильевна Ерпимова. Ну, еще знаю, что там у вас очень много, ну, было репрессированных там поляков, эстонцев, литовцев, прибалтов, в общем. Они жили как-то отдельно от деревни, да? Местные жители никак не могли там помочь им там Нет, они в поселке жили. в отдельном поселке. Да, там далеко, километров там 20, может и больше. А вот одна семья жила, эстонская семья жила на квартире, наш же дом уже пустовал. В деревне уже Да, самой, да? в селе. Отца уже не было, матери не было. Дом пустовал, и там на квартире жили, ну, приютили их там эстонцы с семьей. А в другой комнате, в другой половине дома поляки. Я ходила, иногда к ним захаживала. А у девочки, у эстонской семьи, была очень красивая кукла. Прямо такая большая, высокая. Она мне давала немножко играть. Вот. Они очень были добрые. Все время что-то давали гостинцы мне. И поляки тоже. Потом, и при время пришло, когда время пришло, и им, они стали уезжать, то они потом все уехали. То есть то, что вот такая у них тоже тяжелая судьба, не озлобились, ничего, вот к вам ничего такого плохого не относились? Нет. Все Простым нормально. людям нет. Ну, Мне все время как сироте мне давали гостиницу. Они знали, что вот я видите, сирота. как и... Ну, и со стороны, я вот сейчас слышу, что со стороны моего дедушки очень хорошее отношение было за то, что и он поплатился, и он вот Да, за сам это оказался в рядах этих... всю войну отец просидел в тюрьме в Воркуте. Это тоже в республике Ой, Коми. а там тоже не сладко же было. А там отец приехал потом после живой. Он еще ведь был очень молодой, когда его засудили, посадили. А приехал он еще в 48 лет ему было, когда он приехал, 4 года всю войну там Наверное, посидел. не прошли эти года напрасно. Да, он приехал очень худой. Он говорит, что если бы не крысы, мы бы умерли, не смогли, от голода умерли. Но мы ели крысы. Вот, потом приехал он очень худой, кашляет. Бабушка его лечила как могла, чем только могла. И самое вкусное, что было у бабушки, давала ему кушать, чтобы он быстрее поправился. Вот. А вот еще такой момент. Несмотря вот на это все, вот как бы, я не знаю, как бы я себя повел в этом, ну, в этот, ну, как бы, в эти года, что ли, все, что вот пережито, все равно вот считаешь ли ты себя счастливым человеком, то, что вот эти тяжелые года именно на тебя, что ли, и на твое поколение тоже легли? Да. А я думаю, что Жалеешь ли? я думаю, что я закалялась. Вот, потому что бабушка меня воспитала, дала мне образование. Я училась в Сыктывкарском педучилище номер 2 на учительницу. Бабушка все эти 4 года на санях, пешком привозила мне в общежитие, в город, продукты. Чем могла, тем и помогла. Там картошку, сухие грибы, кто чем помог, там тети помогали, кто масло немножко положит, кто мясо. И вот 4 года все это я выдержала.
Правда, я никогда не болела, никогда училась в училище, никогда была младше, никогда не болела. А когда я слышала, говорят друг другу, одна говорит, вот у меня здесь болит, а другая говорит, у меня здесь. А я думаю, что это такое? А почему не говорят? Почему? Что? А почему у меня ничего не болит? Вот, может, это трудная жизнь не Я закалила, не как знаю. сама говоришь. Да, никогда я не болела. А вот когда уже я пришла на работу, в Миршору, начала работать, обзавелась семьей, тогда у меня стали и болячки, и невзгоды, и все, тревоги, волнения. Это уже другая жизнь, Да, это уже у меня, да, Это началась уже другая это жизнь. уже другая жизнь, Да. это уже более такие крепкие годы, которые уже война после этого. Не было еды, плохо кушали, но я никогда не болела. Никогда. Вот даже не помню, что такое болезнь. Ну что, мама, давай скажем зрителям еще раз поздравим с этим прекрасным днем. Да. А у нас ты же вот замуж вышла в Русановске, да? В Русановск же вышла. Да, замуж. да, деревня А Русановка. 9 мая в Русановске народный праздник. Да, Степан Лун, Да. День Степана. Пермского, день Степана Великого Пермского. Это раньше отмечали очень, так ведь, сейчас не знаю даже, деревни-то практически не осталось. Там уже мало людей. А вот, ну, как 3 отмечали, человека немножко там уже в живут. 3 словах расскажи, как вот раньше отмечали этот день. Приходили, да. Раньше ждали. День Победы, День День Степана. Победы, день Степана Великого Пермского. Готовились, я тоже готовилась все время. Приезжали гости из деревни, из разных деревень, из соседних деревень. Там уже все, и рыба, и мясо, и пельмени, и вино. И это современный уже мир. Да, да. Все время у нас гости были. Тоже весело было. Играли на гармошке. Мой муж играл на гармошке. И кошки тоже плясали. Я плясу не было. Все время плясала, когда были праздники. А если честно, я уже не видел, как мама пляшет. Да, я плясу не было. Я очень молодой по сравнению Мы с другими сестрами, братьями. Мы с подружкой Марией Паковной, она, Царство Небесное, уже на том свете, как начинает Иван Кириллович, мой муж, играть на гармоше, так начинаем плясать. И давай, и давай, и давай. Хорошие годы, хорошие. Да. А сейчас-то и деревни даже нет. А там 3 человека осталось. 3 человека в деревне осталось. Да. Вот. Ну, еще раз с праздником. И вот сейчас мама тоже скажет еще раз поздравить. И на этом будем заканчивать. Да. Мама устала, но видите, она прекрасно со мной побеседовала. Поздравляю еще раз с великим праздником, с Днем Победы. И поздравляю еще с Днем Пасхи. Пасха светлая, Пасха красная. Пасха, спасающая нам от рабства. Пасха всечестная. Пасха Христос Избавитель. Пасха, райские двери нам отверзающая. Пасха, великая Пасха, о, красная Пасха. Вот такое интервью. Мне, я не упустил такой возможности, просто мама, хоть и дома у нас близко, но мама уже в возрасте и очень редко ходит в гости. Я тоже, как видите, на своей телеге не могу забраться на эту веранду и тоже видимся или во дворе, или у меня в гостях. Вот так. А сегодня очень даже нормально так поговорили. Даже вот удалось заснять на камеру. Хотя мама не очень разговорчивая на эту тему, и особенно на камеру. Но вот так мне сегодня, можно сказать, повезло. Вот. Ну всем все, пока.